Уникальную находку – тушу древнего жеребенка впервые показали журналистам. На днях останки древнего животного привезли из Верхоянска в Якутск. С сегодняшнего дня начнется изучение его туши. Напомним, жители Верхоянского улуса обнаружили тушу в средних слоях Батагайской котловины. Это значит, что жеребенок жил 30-40 тысяч лет назад. Об уникальной находке репортаж Анастасии Кобызевой. Сейчас он находится в таком же состоянии, в котором он был найден. Сегодня впервые мы показываем общественности, журналистам. И сегодня, можно сказать, начнется изучение этой уникальной находки. Историческая находка. Туша древнего жеребенка в музее Мамонта. Ученые собирают пробы грунта. Это поможет выяснить, в какой среде обитало животное. Затем генетики берут шерсть, чтобы попробовать выделить ДНК. Древняя ДНК, она очень деградированная, поэтому количество ее очень маленькое выделяется. Но современные технологии позволяют что-то из нее получить. Жеребенок жил 40 тысяч лет назад, умер в 2 месяца. Предположительная причина – увяз в грязи или болоте. Поэтому он так хорошо сохранился. Никаких сомнений, животное древнее. Жеребенок темно-гнедой масти относился к совершенно другому виду лошади, чем современные породы. Известно именно в каком слое он был найден. Авторы находки зафиксировали, сфотографировали момент, когда вытаивал жеребенок, и видно, что жеребенок находился в нижней половине котлована на высоте где-то 30 метров от дна этого котлована, а полная высота котлована достигает где-то в том месте около 80 метров. Длина тела 129 сантиметров, хвоста 35. Для изучения древнего животного создадут специальную научную программу. Генетиков, микробиологов, палеонтологов привлекут со всего мира. Им предстоит выяснить происхождение животного, чем питалось, среду обитания. Пока вопросов больше, чем ответов. Действительно, для республики это будет такое, имеет очень большое значение. Это исследования будут иметь, потому что лошадь, это для народа Саха имеет очень большое значение. Уникальность находки в том, что это абсолютно целый труп лошади, найденный впервые в мире. Вполне вероятно, что именно эта находка раскроет тайны происхождения якутской породы лошади. Дискуссии по этому вопросу до сих пор не привели к однозначному ответу в научном мире. Анастасия Кобызева, Георгий Григорьев, Якутск.